То есть у нас всегда там, когда говорят про средневековую какую-то фото фотоаппаратуру, у нас всегда представляется какой-то юркий мужчина в костюмчике рядом с, с этим аппаратом. Ну, вот. А а вот здесь почему-то же женщина. женщина. Как И... она могла фотографировать, как она могла нести, разложить, это достаточно тяжелая штука. А, возникает вопрос, вот почему-то опять же производители поставили на рекламу женщину. Ну, возможно для привлечения аудитории. Что, да. Справится даже. Поможет да, да. женщина, быть. Хирургическая лечебница. Эрент, э, эрент география. Это рентген, да? Есть, да. есть? Да. Брюссия снова. Белосипед. А, а значит, э, расскажи о книжке, над которой мы с тепами все выскидывали а, да, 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 да. В общем, мы нашли интересную книжку, которая называлась женское здоровье и велосипед. Там где-то 50 страничек и описывается, как велосипед позитивно влияет на женское здоровье. Книжка, кажется, была 1894 -го года. Да, вот вся да. крови, а вот как раз вот поэтому велосипед. Причем э, реклама одних из первых велосипедов, значит, э, там что-то э, э, во дворе Покровского сада, да. да, Велосипеды фирмы Peugeot, то есть они, да, пускай велосипеды, но магазин находился во дворе э, нашего монастыря. То ну, конечно, купил велик а и сразу рассекать вам По монастырскому по -мо Я думаю, батюшки были рады. Да. Опять ехали в магазин. Опять секунду. А повседневный. Ну, я не добавил к шлюшке. в открытый. Ну, в открытый, конечно. Да. Семен То есть, когда я говорила, что вы будете узнавать всех Гигиенические корсеты. Аля Кокет. Да, вот что такое гигиенические именно корсеты? Ну, это странно. а Заготовлен большой выбор модных корсетов. То есть помимо ну, да, еще и модных. Учебные, да, еще и модные. Там даже есть 8 часов заказ выполняется. Слава Богу, другая ювелирка. Написано, что цены без торгов. Ну, дом, то есть это зовут Шапана, это случайно. Это mm -hmm. четвертый. Гигиена. Первая паровая механическая прачечная. Да, с хорошим названием. Опять идет Кузнецов, опять идет лечебница. Так не просто, а какая же экологическая там <связывающий> Да, да. А торговая площадь выглядела именно так, ну, просто для примера. Книжные магазины Кетлер. Тоже. Шикарно. Берна. Я думаю, где где ассоциировалось. Это Бергман. А вот Верно это? Видное. Да. Ну, да. Угу. То есть самый широкий. Вот опять же, практически неизменная реклама. А, что, да. Даже же, ш... шрифты не меняют надпись. Опять вот. Опять левая. Открытый. А то ювелирка а, другая была. Шекелев тоже была, да. уже. А, тогда был популярен стиль... А у наследников Щекелева. Да, наследников Щекелева. Дамское счастье, другая Наконец-то. наконец -то. Тогда был популярен стиль, который пришел в Россию из Франции. Арт Нуво, если не память, вот, который базировался. А, да, под стиль модерна, можно так Да, его назвали еще модерном она вот, всякая зелень, природа, и вот как раз реклама выполнена, вот, вот эта рамка в стиле арт ну... Так евро-евро 2012, mm. 100. Mm. 100 mm. Ну, это mm. ну, последствия стиля арт-ноу. Минцесты, mm. наверное, сколько? Mm. Век, Акадьева Снова корсет. О, да. Вновь открытая корсетная фабрика. То есть в Харькове была даже целая корсетная фабрика. С французским загадочным названием. То есть сложно выговорить. Прекрасная реклама. Опять женщина с фотоаппаратом. На этот раз над женщиной сжарились, и под аппарат намного меньше у нее в руках. Может, это маленький мальчик с, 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 с этим с рюкзачком. Ну, чем-то напоминает женщину. А может и женщина, да? Еще может, маленький выверите. аппарат. 905-й. Коровин. Я бы спу. А, да, это снова похоже на женское счастье. Петренко. Мать, мать. Лекопыт. Для копыт, женский день, да, мальчик? А подождите, а почему тут женская реклама? Это типа для ног или реально для животных? В чем проблема? В чем проблема? Это парфюмерно мыловаренная фабрика. Для обуви сбрута. Да. А что написано? Для копыт, не для ног, а для копыт. Но при этом парфюмерная маловаренная фабрика. Парадокс Хайкова того года. Парфюмерная маловаренная фабрика изготавливает для копыт. А -а -а. Сам факт, что это на все Да, жив. то есть на все случаи. Нет. Это нормальная ситуация, когда какая-нибудь фабрика продается лекарства там, для пожилых людей, для беременных и для кошек. А, а, все Женское учебное заведение. Первая реклама женского учебного заведения. Типа гимназия, профессиональный курс. Типа гимназия, честно, абсолютно типа гимназии, говорить бывает. Красив нежный магазинчик. Фотографии. А тут дырочка для для этого для всего. А, типа по, желанию, да. как бы, ну, Подушка. Шикарно, ну, как раз, да, это тот самый бенедиктинский или доминиканский бальзам. <ресмотрение> Адольф, аптека и Адольфа Тири. И не факт, что доминиканцы вообще знали про этот бальзам, что кто-то торгует. Да, то есть Харьков был православным городом, но это чисто католическая реклама, вот этот символ. И в газете Утро есть аналог подобной рекламы, там какой-то чудодейственный волшебный бальзам монахов доминиканцев или бенедиктинского ордена, который там спасает от всех болезней абсолютно, там с благословения ордена первый на юге России. Вот Харьков всегда был первым. Граммофон, да. В Харькове появляется первое на юге России общество граммофон. Да? А, да. Ливенсон, да. да. вот с этого момента Ливенсон начинает как бы, выходить, входить в силу, потому что в дальнейшем, по-моему, даже появится магазин женского приданного Ливенсона. Ну, хоть что-то, что что, что, что сначала паутинка в углу? я не знаю, что, паутинка, я помню была реклама пива в хайковском календаре, под ней паутин с паутинкой реклама надробных памятников, то есть меня это просто поразило, да, нельзя впихнуть невпихуемое, а тут как бы реклама пива, а потом сразу наклад Семена трофима. Вообще глаза уже Поставил. Кстати, лир действительно меняется постоянно. Скукожился. Наверное, перепечатывает каждый раз. Заметьте, зоологическая торговля. Попугаев, калорий, рыбы. Хомячкова гнолида. Морских свинок нет. Мальцевский завод. Ну, это стандартно, это стандартно. Это мире, да. Опять же, почему мы показываем из года в год, чтобы было понимание, да, о трансформации самой рекламы и кто здесь был монополистом? Потому что, ну, например, там, грубо говоря, есть большой миф в Российской империи, Фаберже это было самое крутое. На самом деле были аналоги Фаберже, это была фабрика. Того же Хлебникова, того же Овчинникова, которые ценились, кстати, дороже, чем изделия Карла Фаберже. Но и они не были монополистами. Поэтому. Вряд вот. ли иностранных языках. Большая гостиница. последовать женского счастья, счастья. Наследники, а раньше был просто Юрка. Сильная мебель, Варшавская фабрика. Я бобринский. <Гетлера. минут> Давайте снова. Но у него ассортимент этот, этот более расширенный. Шикарный шрифт, ювелирная мастерская Стоянова. Стоянова решила, я так понимаю, выпендриться, Мануфактурный суконный магазин. брюсы. Угу. Полная было. было. Опять дамская часть. А там адрес есть? К 1915 году. Скажу. Главный магазин находится в Харькове по Горелинускому переулку, Гостиный двор. А как, какой переулок? Горелин. Горелин. Гостиный двор, да. да На, найдем, найдем. Найдем, посмотрим. Нет, просто она призывает найти, нет? Да, Призывает. Да, но не так, я Гостиный. двор нет, я бы хотела узнать, где это было. Женская гимназия. Уже не типа, а просто женская гимназия. Да, типа гимназии. Видимо, получили свидетельство. Ну, вот сейчас, в седьмом году было 20 а восьмом уже будет меньше, восьмом уже 11. Это все скоро закончится. Дальше будет интереснее. Ну что, Марина Виселя. Снова Ливенсон. Картина. А это такое качество плохое или такое, наоборот, хорошее? А, просто тоненькие были листики, понимаете, и когда они печатались, они просвечивались. А, кому Ну, возможно. Это характерная реклама на нескольких языках. Да, это ужас, просто оно. Да, то есть совсем Сливается. тоненькие были листики да. но в оригинале. Ну хотели же сэкономить, как обычно. Первое женское коммерческое училище Орговской. Одна из первых реклам женского коммерческого училища с правами. Да, У, да. Совершенно необычная реклама дамского счастья. Без а особых этих, а, этих а, кризис, да. да а без контов на других языках. Все а? же знают, что это. никаких делать. Северный магазин, посуды всегда громадный выбор. Что, значит, цены самые самые крайние. Ну то есть дешевле невро. Да да, это вот это все по 5 гривен было, да? Цены самые крайние. На северный магазин. Мануфактурный фадифир. Новое что-то. Гостиная, будуарная, зальная, кабинетная, столовая мебель. Принимай заказы на полное Европейский магазин. Да, какая-то корова. Король, Она уже с Манько. Женская Полного преданного Альшванга. Бесы, Бесы, да. ну, ну стандартно, уже по стандартным канонам. Левинсон. Вот у него стало ассортиментов Левинсона явно побольше. Сколько элементов этих операций? Это он хочет показать, что кружевчиков много в магазине. Ну да, это как вот это хайповские сорбинки в детском календаре наследников. Тут мало рекламы осталось. Ну, коровин уже нахватался крем. И решил об этом всем показать. Цены без запроса, то есть цены без торга. То есть удолтать владельца, продать подешевле было нереально. Кстати, вот там другой лев, это что-то Мехатрабского. Да, yeah, травм уже лев со щитом, то есть wow. решил обороняться. Где это прям так понимает, что делает? вот был белье в церкви. Лампа фонари. Стандартные зовские. Это еще нет. Спасибо. Еще нет. Спасибо. Сейчас по бурому пролистаем. 910. Мужского, дамского, 100 и до 10 тысяч рублей к тому назад туда Единственная продажа. Это детская приданная, да? мужского, дамского и детского. Что значит детское приданное? Да, кстати. Белья мужского, дамского Буз -буз, и детского, да. полное приданное а вот 100. от 100. От ста ага. И до 10 тысяч. Английские, французские. но мануфактурное товарищество. Это уже было. Фраже хорошая, кстати. Реклама фраже. Многие харьковчан остались там ложки, вилки с клеймом фраже. Опять кузнецов. Всех Появляется Акиненко. Полная питанная опять. Mm -hmm. Развалинова. Так. дамская. Mm -hmm. дамская счастье. Немножко другая реклама mm -hmm. все-таки отличается. Видна трансформация. Mm -hmm. запрос зап... заказчика. Mm -hmm. Фаянсовых изделий, кузнецов. Интересно видеть, как увеличиваются телефонные номера. Если раньше было из двух цифр, потом трех, потом четырех. все а больше, здесь больше. не наследники ну, Кстати, да. реклама владелец женщина, по-моему, да, Ваня да, Серафима да, Яковлина Готовка. Оба магазин. Большой номер. Да, снова дамское счастье. Вот, еще раз. <решил> снова. Снова Пища бумажная. А? Пища бумажная. Видишь, что Ага, -а. громадный выбор, красок. А -а -а. Ну, бывает. явно кто это, ну, так, что он. Дамское счастье. У них, наконец-то, появилась рамочка. 904. Она замуж вышла. Да, а родину Манько уже, а была раньше. Родину? Да. А инициалы куда-нибудь идут в Москву? Да. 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 Островерк. Значит сыновья в Харькове. Сыновья в Харькове. А папа в Киеве, а дедушка в Москве, да? А зачем так писать сыновья, что это значит? Ну, таким образом они, видимо, хотели... Написано, уточнить, просим что... обращать а... внимание, на каждом куске нашего мыла имеется надпись Рыбная улица собственно... Видимо, Друг. владелец был Ващенко, а потом, когда он умер сыновья, которые остались в Харькове, да, может быть, было еще Ващенко в Киеве, в Москве. Надо было уточнить, сыновья в Харькове. Делился же капитал потом. Опять-таки. У меня нет фарфора а Кузнецова, но по сути по рекламе навязчиво должен быть у всех. И вот, кстати, за счет того, что Харьков был поражен на Харьков уже, среди этих говорят, что Харьков с позиции антиквариата, это город мертвый, тут ничего интересного найти не Это правда? О, да. Вот в Одессе интересно, там был заводик, Киев интересен, там были хорошие заводики. А что Хайков? Харькове а Вазовский нарисовал, сколько 6 да. или 8 картин. А, все? Да. Значит, по поводу Тремпеля. А, сейчас я расскажу. А мы, в принципе, писали на эту тему, но мы немножко решили расширить саму ситуацию. Называется Тремпель, тот-да не тот. Но те, кто подписан на наше безобразное сообщество, в принципе, читали мою заметку на эту тему, то, что мы нашли реального Темпеля. Многие хайкерские историки ломали голову, был ли Темпель или не, как бы, насколько он реален. А в одной диссертации значит, мы обнаружили ссылку на книгу 1877 года. 1887 года, где автор Темпель А.А. А. А. А «Краткое описание троицкой экономии». И таким образом мы вроде бы понимаем, что А. реален. А эта книжка-то есть реально? А, значит, эта книжка лежит в архивах да. Курской губернии. Она упоминается в списке источников и литературы, в диссертации господи, э, Масловой. Да, если на искусственную книжку диссертации, значит, где-то в архиве. Оксаны Игоревны «Становление и развитие социальной работы в научных заведениях Курской губернии в конце 19 го начале 20 -го века. века». И, и благодаря ссылке на источник мы понимаем, что темпель, ну, де-факто он существовал, да, вот этот великий харьковский символ, одна из самых распространенных легенд. Но тут-то возникает ряд вопросов. Первое. А? А? Может, да, но мы знаем по, по мифу, что его звали альфа, альфа. альфа. То есть тут и требовали а, -а, а то есть попадание а -а -а. довольно-таки неплохое. По попаданиям сейчас я еще расскажу. То есть э, стандартная хайковская легенда. Что такое классическая хайковская легенда о Тремпеле? Легенда рассказывает, что в середине 19 века в Хайкове жил один фабрикант по фамилии Тремпель. В городе работали несколько конкурирующих между собой фабрик и мастерских по пошиву одежды. Господин Тремпель заказал э, особые фирменные плечики для верхней одежды. И одежда продавалась вместе с этими плечиками. Хайковчане же, оценив нововведение, стали называть плечики по фамилии фабрика. Это классическая легенда. Звучит так. Значит, если мы берем за основу классическую легенду. Начало какое? В середине 19 века. Середина XIX-вторая половина 19 века – это как раз 1887 год. Тут идет полное совпадение. Но! Есть одна жуткая проблема. Проблема в том, что плечики, которые мы называем «тримпли», я по-другому это назвать не могу, были изобретены в Соединенных Штатах и запатентованы американцам в 1903 году. Это первый танец. то есть уже не состыковка. Вроде бы мы имеем реального темпеля. Мы понимаем хайковскую привязку. Хайковская привязка, да, хотя книга о Курской губернии, Курская губерния очень была сильно связана с Хайковской, из Курска у нас появились роты